осень 2020 года, и вот настроение тоже осеннее. Я один из любимых стихов сейчас прочитаю. Любка, Ярослав Смеляков. Посредине лета высыхают губы. Подойдем в сторонку, сядем на диван. Вспомним, подарим, сядем, моя Любка. Сядем, посмеемся, Любка Фигельман. Гражданин Вертинский вертится. Спокойно, девочки танцуют, английский фокстрот. Я не понимаю, как это такое. Что это такое за сердце берет? Я могу смеяться над его искусством, я могу заплакать над его тоской. Я не понимаю, от чего так грустно. Почему так Любка весело с тобой? Только мне обидно за своих поэтов. Я своих поэтов знаю наизусть. Как же это вышло, что июльским летом слушают ребята импортную грусть? Вспомним, дорогая, осень или зиму, синие вагоны, ветер в сентябре. Как мы целовались, проезжая мимо, что мы говорили о твоем дворе. Затоскуем, вспомним пушкинские травы, синюю платформу, пятизвездный лед. Как мы целовались у твоей заставы, рядом с телеграфом около ворот. Как я от райкома ехал к лесовому, на третьей полке занавесив свет. Здравствуй, моя Любка, до свидания, Люба, подпевал ночами пасмурный сосед. И в кафе на трубные золотые трубы только мы входили, обращались к нам. Здравствуйте, пожалуйста, заходите, Люба, оставайтесь с нами, Любка Фигельман. Или ты забыла кресло бельетажа, оперу «Русалку», пьесу «Ревизор»? Гладкие дорожки сада Эрмитажа, долгий, несерьезный, тихий разговор. Ночи до рассвета, до моих трамваев. Что это случилось? Как это поймешь? Почему же сегодня ты стоишь другая? С кем же ты сегодня ходишь и поешь? Мне передавали, что ты загуляла. Лаковые туфли, брошка, перманент, что с тобой гуляет? Розовый, бывалый, 23-летний транспортный студент. Я еще не видел, чтоб ты так ходила в кенгуровой шляпе, кофте голубой. Чтоб ты провалилась, если все забыла, если ты съешься нынче на дома. Вспомни, как с тобою выбрали обои, меховую шубу, кожаный диван. До свидания, Люба, до свидания, что ли, все ты потопила, Любка Фигельман. Я уеду лучше, поступлю учиться, выправлю костюмы, буду кофе пить. На другой девчонке я могу жениться, только ту девчонку так мне не любить. Только с той девчонкой я не буду прежней. Дошли вагоны, отцвела трава. Что ж ты обманула все мои надежды? Что ж ты обняла все мои слова? Стиранная юбка, влаженная юбка, шелковая юбка нас свела в обман. До свидания, Любка, до свидания, Любка. Слышишь, до свидания, Любка Фигельман. 10 сентября, 2020 год. Поехали работать.